Такого расклада, блядь, врагу не пожелаешь. Сзади трактор прижимает. Дорога одна полоса, уже в каком-то лесу. Блядь, честно, даже страшно. Страшно немножко в душе. Гребаный навигатор, куда ты нас привел? В лес. В раму. Сзади опять все так же синий трактор по полям. По полям за нами трактор. А мы в лесу. Высматриваю я лесу, потому что мы в лесу. Я еще говорю утром, как хорошо, прикольно прокатиться где-нибудь. Но то, что мы заедем в лес дремучий, этого я даже и не мог представить.